Что вы сделали? Да так, развлекался немного, вот что я делал. И что мы имеем в результате? Это энергетические устройства, которые захватывают электроны, доступные практически где угодно, и переводят их движение в полезную энергию. И как это получается? Ну, когда мы переносим их из окружающей среды, окружающая среда — это источник электронов, когда мы переносим этот источник энергии из его среды по принципу движения воды с гор, которая всегда течет вниз, в результате, в случае с электронами, когда вы их разгоняете и уровень выше, чем в исходной окружающей среде, получается полезная энергия. Как вы пришли к такому заключению? Ну, когда я понял, что ускорение движения электронов — это впечатляющий источник энергии, я разработал способ их захвата и перевода в более полезный источник. Что побудило вас этим заняться? Что побудило? Ну, сначала я услышал, что это невозможно сделать. Об этом мне говорили все эксперты. Это прозвучало для меня неубедительно. Ну и тогда я решил посмотреть, что они скажут, если это станет возможным. Когда я понял, что компоненты электрического поля имеют последовательные компоненты магнитного поля, и то, что они равны и всегда появляются вместе, если обратиться к геологии, то можно изучить карты электромагнитных полей, которые говорят о том, что поверхность Земли содержит в себе огромное количество электричества. Это была очень полезная для меня информация. Пытаясь разрешить проблему относительно активности электронов, я понял, что энергия повсюду и постоянно, и ее очень много, и она идет потоком, пока его не потревожит, не зациклить. Активность циркулирования можно увидеть в радиоустройствах. Итак, вы ускоряете электроны и создаете электрическое и магнитные поля. И ускоряя движение и удерживая эти поля на высших уровнях ускорения, получаете большое количество энергии. Каковы предпосылки вашего изобретения? Профессиональные и научные. История моей работы в сфере нефтяной индустрии. У меня инженерное образование, и я хорошо знаком со всеми разработками, связанными с электричеством, и электромеханикой, и физикой, и со многими другими вещами относительно этого вопроса. Я всегда уделял пристальное внимание разработкам, которые считал подходящими для моего вопроса. Поэтому, когда люди говорят мне, что этого не может быть, забудьте об этом, я считаю это неосмотрительным. Я думаю, конечный пункт — это куда идет энергия. Я думаю, как и любые другие разработки, данное устройство очень прибыльное. Это то, что может быть распространено по всему миру, а не принадлежать кому-то индивидуально или какой-то одной стране. Основной эффект устройства — это генерация, которая возвращает кислород в атмосферу. Никакие до сих пор известные доступные энергетические методы не способны это делать. Практически ничто. Совершенно ничто, если вы задумаетесь, не использует эту систему.
Это как-то похоже на то, о чем говорил Никола Тесла? Да, за основу были взяты исследования Николы Теслы. Я пытался как бы проникнуть в сознание Николы Теслы и расширить, и дополнить то, что он делал. То есть вы отлично понимаете то, что он делал? Да, я отлично понимаю ход его мыслей. Откровенно говоря, когда я занялся этим вопросом, я не знал о Тесле. Более 5 лет я не обращался к нему. Действительно? Да. Я знал имя, но не имел представления, особенно о значимости его идей. Люди начали говорить, что я делаю то, что делал Тесла. Я действительно делал то же, что и Тесла. Это меня очень заинтересовало, когда оказалось, что кто-то мыслит так же, как и я. Вы упоминали Джеймса Клерка Максвелла. Да. Что вы можете сказать о нем несколько слов? В случае Джеймса Клерка Максвелла, он был профессором Кембриджского университета. Он объединил все, что было сделано в этой области до него, и облег в математическую форму, чтобы можно было это описать и повторить. Он был тем человеком, который собрал все части пазла, кроме одного. Вообще, его мысли идут очень близко с моими. Я исследовал его труды, некоторые из его книг, оригинальные экземпляры, имеются у меня в библиотеке. Его труды были изданы после смерти факультетом Кембриджского университета. Некоторые из трудов, что политически вполне корректны, не были приписаны Максвеллу. Иными словами, если бы он получил признание, мы имели бы другую книгу? Да. Очень многое не является открытием Максвелла, по большому счету. Это были разработки факультета физики Кембриджского университета. Я считаю это политически корректно. Например, труд Оливера Хависайда по теории электромагнетизма, я могу показать вам, был опубликован на 50-100 лет раньше. Люди, возможно, думают, откуда я все это беру. Я имею доступ к дюжине университетских библиотек, включая библиотеки в США, Италии, Англии, Германии, Франции. Я изучил все эти библиотеки вдоль и поперек. Я знал с первого момента, что это будет работать и как это будет работать. Like you wouldn't believe. I knew from the first moment that it was going to work and how it was going to work. Really? Правда? Сейчас вы пытаетесь создать что-то особенное? Нет. Все, что я сейчас делаю, это восстанавливаю окружающую среду. Расскажите об использовании радиочастот. Я слышал, что вы используете радиочастоты для этого. Электрон, когда вы раскручиваете его и придаете ему движение, получается электрическое и магнитное поле. И чем быстрее вы разгоняете электрон, тем больше становится электрическое и магнитное поля. Поэтому, когда вы разгоняете электроны до 60-120 оборотов в секунду и одинаковое количество электронов, и затем разгоняете до 1 миллиона оборотов в секунду, кривая роста электромагнитного поля идет таким образом. И когда это происходит, и вы захватываете ее в одной из высших точек, вы получаете гораздо больше энергии при том же количестве электронов, чем в низших точках. Можно сказать, мы получаем свободную энергию, как некоторые это называют. А как вы ее называете? Я бы сказал, что мы получаем то, что там есть. Термин «свободная энергия» используется учреждениями. Они все однотипны. Они все описывают явления различными словами.
Вакуум, атмосфера, эфир. Это похоже на раскручивание хула-хупа. Лучше читать книгу и разговаривать одновременно, чем собирать то, о чем не имеешь никакого понятия. А конкретнее? And it's a hula hoop mentality. It's whoever happens to be writing the book or talking at the time, and they're grasping at something which they don't really understand. Хорошо. В 20-х годах люди открыли, что земная кора имеет электрические характеристики. И многие тогда решили, что электрическое поле Земли бесполезно или равно нулю. Но если вы заглянете туда, то обнаружите, что на поверхности Земли невероятные электрические заряды. Они везде, вокруг вас. Они не различаются на коротком расстоянии. И все измерительные электроприборы могут определить различия между базисной точкой и другой точкой. Электрические пучки, когда вы начинаете их измерять, и магнитные пучки, которые, по сути, другая сторона той же медали. Видно, что на самом деле Земля обладает колоссальным электрическим полем. Нет, я уже сделал вывод перед тем, как начать работать над устройством, и это заставило меня начать разработки. Я знал, что это электромагнитная основа. Нельзя рассматривать одно без другого. И когда вы перескакиваете с одного на другое, то вот эта точка перехода и есть то место, где находится полезная энергия. И чем больше вы перескакиваете из одного поля в другое, тем больше это энергия. Это как-то связано с тем, что планета вращается с частотой 8 Гц? Или что-то в этом роде? Земля имеет частоту 7-8 оборотов в секунду. И это сейчас устойчивый показатель. Если вы сможете построить устройство, которое будет захватывать это, то вы получите энергию. Но ее уровень будет очень низким, поскольку вы не перебрасываете достаточное количество электронов. В других электрических системах Земли есть некоторое количество в одно и то же время и одновременно. Ионные слои располагаются один над другим. Земная кора, поверхность Земли, между слоями земной коры и ионовыми слоями есть огромный электрический потенциал. И в радиоэлектронике мы имеем точную копию, потому что в конденсаторе одна пластина имеет идентичный второй, и между ними происходят разряды. В атмосфере есть также и турбуленция, которая разрушает этот баланс. Поэтому мы имеем молнию и другие электрические волнения. Молния сама по себе образуется над единством. Земная поверхность образует единство. Все, что вы видите над поверхностью, находится над единством. Поэтому молния тоже над единством. Все в природе очень просто. Другие вещи, включая молекулы, они движутся, соприкасаются. Трудно представить, что электрон может вылететь отсюда, не вступив в реакцию с чем-то еще. В качестве наглядности одни электроны имеют больше отрицательный заряд, чем другие. То есть, имея больше или меньший заряд, электроны имеют знак плюс и минус. Поэтому электрон с меньшим зарядом притягивается электроном с большим зарядом. И они оказываются как бы один в другом. И, соответственно, легко распадаются. Когда вы раскручиваете их вправо, получается магнитное поле, когда влево — электрическое. А когда вы их разъединяете, то получаете оба этих поля. И когда они опять соединяются, вы получаете напряжение и магнитное поле опять вместе. Это означает, вы получаете полезную энергию. Это заставляет по-новому взглянуть на весь мир энергии. Это очень простая гипотеза.
Появляется возможность создать мир, в котором не будет загрязнения. Она создает мир, в котором все политические партии будут иметь одинаковую репутацию, поэтому не будет причин развязывать войну. Это сохранит множество жизней. Она также возвращает озон и кислород к обычному их содержанию в атмосфере. Это тоже сохранит много жизней. So that saves a lot of lives, and it also puts ozone back or oxygen back into a useful form, which also will save a lot of lives. Okay, this is the state of Colorado. Цвета на карте отображают уровни электромагнитной энергии. Вы можете наблюдать здесь разнообразие. And you can see there's quite a diversity. Что означают все эти цвета? Итак, темно-синие места – это крайне негативные. Красные – более низкий уровень негативности. Каждая цветовая отметка имеет разницу в 5000 вольт. Для чего используют такие карты? В правительстве их использовали для обнаружения радиоактивных материалов во времена Холодной войны. С 1920 года они искали газовые залежи урана. Для чего вам нужны эти карты? Что вы на них ищете? Около 10 лет назад я достиг уровня, когда моя зарплата в нефтяной промышленности стала слишком большой. И я получил слишком много опыта. Люди, окружающие меня, получали гораздо меньше. И я почувствовал себя неловко. Поэтому я нашел другую работу. About 10 years ago, I had reached a level in the petroleum industry where my salary was too much, and I had too much experience, and the people that were in the company all had less, and they felt uncomfortable around me. So suddenly one day I found myself without a job. Это макет частот, когда мы входим в энергию резонанса. Резонанс означает, что вы перебрасываете электроны. Resonant just simply means that you're flipping the electrons. Такую электромагнитную систему, которую использует Westinghouse и которую можно купить за $11, если захотите купить, и следует с лицензией в Сан-Франциско. Or the Exploratorium out in San Francisco, which is they're the people that had it put together by Westinghouse. И как это связано с вашей технологией? Это показывает циркуляцию или частоту, радиочастоту. Начинается все с нулевой частоты в секунду и доходит до гигагерц, и даже дальше. Фил Хансфорд, к примеру, человек, который практически изобрел телевидение, которое мы сегодня имеем. И он сделал это в процессе работы над тем же, над чем работаю я. Он завещал телевидению быть бескорыстным устройством. Правда? Да, диода. И некоторых других вещей. Диод, который мы имеем в основе радио, имеет катод, который является стороной входа, и анод. Электроны движутся от катода к аноду. И в диоде мы имеем альтернативные аноды, которые балансируют таким образом. И если вы имеете определенный вид материала на этих анодах, один электрон выходит отсюда и сталкивается здесь, высвобождает 50 тысяч электронов. Затем идет к следующей стадии, и там при ударе высвобождается 5 миллионов электронов. Затем к следующей 50 миллионов электронов. И потом анод забирает столько-то, и мы имеем 50 миллионов раз больше активных электронов здесь, чем мы имели здесь в начале. Вы имеете увеличение в 50 миллионов раз по сравнению с началом.
Это что-то вроде умножителя? Да, это умножитель. Он был назван по-другому и использовался в радио, чтобы встретить субстанцию здесь. Тоже происходит в детекторе света в камере, который открывает и закрывает створки в зависимости от освещенности окружающей среды. Небольшое количество света ударяется о катод, который выбрасывает некоторое количество электронов, и они начинают балансировать сквозь систему диода. И в конце получается достаточное количество электричества для работы створок в вашей камере. Итак, на выходе вы получаете неимоверно больше, чем на входе. То же происходит, если менять частоту здесь. При том же количестве электричества на низком уровне, доведенное до высокой частоты, больше возмущает электромагнитное поле, и на выходе мы опять имеем больше, чем на входе. Фантастика. Это не нарушает законов физики, но вы получаете огромное количество энергии на выходе по сравнению с начальным количеством. Вы как-то называете то, куда собираете эту энергию? Есть какое-то название? Куда собираю? Возможно, временно хранить ее в конденсаторе, батареях. Есть целый ряд систем для временного хранения. А затем конвертировать ее в другие системы, которые нужны устройству, когда вам потребуется энергия. То есть энергия бродит повсюду в диком виде? Нет. Она не просто повсюду бегает. Иногда она высвобождается в форме искр или еще чего-то еще. Устройства, которые я изобрел, которых я изобрел несколько, они все разгоняют электроны. Одно из таких изобретений можно назвать умножителем. И оно, безусловно, является устройством, таким как магнетрон в вашей микроволновке. Таким образом, все модели относятся к магнетронам, умножителям и диодам и другим соответствующим моделям. So all patents are related to magnetrons, multifactors, diodes, and all related patents are over unity patents. И нельзя это отрицать. Если у человека появляется небольшое внутреннее электричество, мы сразу понимаем, в чем дело. Вы занимаетесь этим уже очень давно. Да, изобретаю, начиная с 20-30-х годов в форме бренда. Прежде чем перейдем к другим устройствам, хочу показать вам компонент, который входит в состав некоторых устройств. Вы можете прочитать надписи на нем. Минутку. Я могу поднести поближе, чтобы вы могли прочитать. Почему я хочу, чтобы вы прочитали? Это счетчик. Потому что производитель поместил сюда расчеты, детально описал свойства, указанные вольты на входе и выходе. И вы сразу можете видеть, что устройство дает больше энергии на выходе, чем на входе. Производитель фактически устанавливает вход и выход на маркировке. И они тестировали прибор, иначе бы не поместили цифры на маркировке. Так это устройство существует? Да, я использую это устройство, когда мне надо сосчитать вольты на входе и выходе. Так что это? Это одно из многих устройств, которые я сконструировал. Я бы сказал, одно из нескольких сотен. Это одно из промежуточных. Технологии, предоставленные здесь, относятся к преимущественно 1800 годам. И что это такое? Что за устройство? Да, это резонансный генератор электрической энергии. Что он делает? В основном я беру низкое напряжение, 12 вольт, примерно 7 ватт, из батареи, прогоняю его через устройство. Первое, что я делаю, смотрю, сколько у меня вольт получается. Я должен увеличить вольты с 12 до 120.
Поскольку я использую батареи в 12 вольт, я должен знать уровень, который может выдержать вся система. Это инвертор. Все, что вы видите здесь, за исключением этого, большинство из вас может себе купить. А это и это есть только у меня. То есть вы это сделали дома? Они были специально изготовлены для меня. И что это? Это конденсатор на 10 тысяч вольт. Это счетчик на 9 тысяч вольт. Я вам только что показывал такой же на 2000 вольт меньше. Его сделали те же люди. Этот на 6000 вольт, а этот на 9000. Это по существу устройство. This is about 6,000 volts, and this is 9,000 volts. This is essentially a solid-state device, and so is this. Что происходит вначале? Начинается все здесь, со встроенной батареей на 9 вольт. Здесь есть провод определенной длины. Поскольку принимается во внимание частота, длина провода должна составлять четверть длины этого провода. Длина, подходящая для 12-вольтовой батареи. Почему так сделано? Чтобы батарея могла перезаряжаться. Если вы можете коммутировать с радиочастотой, с магнитным полем в сфере его деятельности. То есть батарея постоянно перезаряжается. Да, магнитное поле, выходящее отсюда, может перезарядить батарею быстрее, чем она разряжается. Это здорово. Кроме того, если вы возьмете светодиод, электричество может идти в одном направлении. Возьмите два, развернете их относительно друг друга и соедините вместе и подключите к лампе, ведущей к батарее на устройстве. В зависимости от того, который диод загорится, можно определить, куда течет электричество. Если зажигается оба, значит в цепи переменный ток. И причина, по которой вы делаете это различные частоты. Окей, здесь у нас 12 вольт. Выкинутый возврат здесь и возврат от конвертера к батарее. У нас здесь также несколько светодиодов, которые говорят вам, что идет зарядка батареи. We have this pigtail set of light-emitting diodes, which tell you that you're charging your battery at the same time that you're using it. Как только мы проходим эту точку и попадаем в этот инвертор, это и измеритель напряжения, рассчитанный на 9000 вольт, это по существу вариант прибора, который использовал Тесла. Прибор делает то же, что и прибор Теслы. Поэтому, чтобы как-то контролировать поток, ведь мы не хотим использовать все 9000 вольт. У меня тут есть трансформатор для неонных ламп, чтобы контролировать уровень 110 вольт, выходящих отсюда. Я могу использовать все 9000 вольт или любую часть из них. Причина того, что мне приходится урезать количество вольтов, в том, что эта часть не может принять целиком то, что содержится в этой части. Я могу получить гораздо больше вольтов, но мне приходится уменьшать количество. Проще всего снизить уровень на ранних стадиях, когда напряжение невелико, чтобы не повредить оборудование. Затем идем к запаснику высокого напряжения. И здесь у меня только два трансформатора с двумя проводами на выходе. Поэтому я могу взять электричество только с двух проводов и затем соединить их как единый источник электричества. Затем провожу его через ядро, сердцевину L1. Затем обратно в систему. У меня тут конденсатор. Он помогает регулировать процесс.
And then I have the capacitor bank here in order to help regulate that. Сколько вы говорили? Сотни тысяч? 10 тысяч или 15, я сейчас не помню. Это мне специально делали на заказ. Мне это бесплатно сделали. В большинстве стран есть такие отделы, где делают опытные образцы. Если вы занимаетесь исследовательской или изобретательской деятельностью, и вам нужно что-то, чего нет в каталогах, они сделают это специально для вас. Здесь как раз тот случай. Затем идем к передатчику. Это часть, где изолируется электромагнитное поле. This is the broadcast end of it, or the part that sets the electromagnetic field into oscillation. Как вы это делаете? При помощи радиоволн? Если вы посылаете вибрацию чему-то через сердечник, подобно этому, магнитное поле увеличивается, а затем уменьшается. Делает это постоянно, и это разгоняет электроны, когда вы включаете и выключаете магнитное поле. Мы имеем перескакивание в электромагнитных компонентах. Как только вы добьетесь этого перескакивания, вы получаете то, что хотели. То есть в этом весь фокус? Да. Как только вы добились перескакивания, вам надо где-то собирать энергию. И то, что вы видите дальше, предназначено для сбора и хранения энергии. Что это? Пара конденсаторов? Нет. Это конденсаторы на 8000 вольт. Они были сделаны под заказ? Нет. А вот это желтенькое, что это такое? Желтенькое? Это прибор двойного назначения. Я здесь обычно заряжаю батарею. Перед тем, как попасть в трансформатор, энергия проходит через этот прибор и через это, что создает магнитное поле. И это не соединяется с этим. Это генерирует электричество. И здесь можно заряжать батареи. Здорово. Это отличная система. Сколько энергии эта система может вырабатывать? Конкретно это? Какой выход? 16 киловатт. Очень много энергии. Можно получить и больше. Я снижаю ее количество на начальных стадиях. То есть система сама себя заряжает и производит энергию. Как только она запущена, то циркулирует постоянно. Это только промежуточная модель. Есть модель больше и более коммерческого типа. Это помещается в чемодан и дает, насколько я помню, 27 киловатт. Другая 50 киловатт. Что вы планируете с ними делать? Продавать? Показывать людям? Планы? Публиковать свои разработки. Я ничего не скрываю. I put in the book a little article I gave you. I think it was 27 kVA. It's it's about half the size of this. So this is capable of probably around 50 kVA. Now, is this something that you give away as far as selling plans to people or showing people how? Well, the plans for some of these things are in the publications. So this is not any great secret. This is out there. No, it's looking people in the face. Это более коммерческая модель. Я точно не знаю, сколько она дает на выходе, но некоторые компоненты лимитированы на 35 тысяч вольт и, вероятно, примерно до 200 ампер. Это огромное количество электричества. Вы видите, что эта модель имеет те же компоненты, что и другие, просто некоторые части увеличены в размерах. So you can see that it has the same components that the other device has. They're just scaled up somewhat. Have you used this one here? I've had it. I've started it, and I know that I've tested it, but I haven't ran this particular one for any extended period of time, except to just start it.
Вы уже использовали эту модель? Я изучал и тестировал ее, но не запускал ее на какой-то значительный период времени. Просто пробовал запустить, чтобы посмотреть, как работают компоненты. Поскольку я делал схематику и передавал другим людям, и они пользовались ей. Как собрать прибор самому? Я собираюсь показать, как сделать простой вариант. Большинство из того, что я демонстрирую, это то, что сами люди хотят увидеть. Не потому, что мне это самому надо. Итак, это устройство, которое я развернул вниз головой, имеет ограничитель вольтов. Выходим отсюда. И здесь сердечник L1 на входе. Здесь должен быть плюс, здесь минус. L1 or input coil, and we're going to run this, since this is alternating current, it's neither plus or minus, it's going to be, what it's going to be doing is coming over here and into here. У нас высоковольтный прибор и сердечник L1. И все работает отлично. High voltage device, and we've got an L1 coil, and it's all working just fine. At this point, it's running at 35,000 И в этой точке cycles мы per имеем second. 35 тысяч оборотов в секунду. Метод, которым я здесь учу, вы не обязаны знать об оборотах, что длина проводов, они иррелевантны. The fact that the length of the wires that go on this coil here are basically irrelevant because it's being pumped by the high voltage device here, and that's going to set the frequency. The length of the wires is not going to have anything to do with it. So you don't have to know how to tune it to do this. Второе. Okay, the next thing is that we're going to have an L2 coil here, and it's going to have a Здесь минус, здесь плюс. Электрическая энергия всегда течет от высокой концентрации к низкой. Но в этом случае происходит следующее. У каждого сердечника есть конденсатор и индуктивные характеристики. Поэтому он увеличивается. Он увеличивающийся. К примеру, здесь, скажем, 3000 вольт и 10 оборотов здесь. Итак, это вольты, здесь 10 оборотов. Делим на 10 3000 и получаем 300 вольт за один оборот. Вот здесь, на L2. Каждый оборот равен 300 вольтам. Если у вас 30 оборотов, у вас будет 300 по 30. So if you have 30 turns, you've got 300 times 30, which would be, let's see, 300 times 30. Okay, and that's going to be Посмотрим. 300 раз по 30. 0, 0, 0, 0, 9. У вас будет 9000 вольт на сердечнике L2. В зависимости от количества оборотов, от частоты, и то, что мы делаем, усиливает до 35 тысяч оборотов в секунду на первом сердечнике. Мы также усиливаем на втором сердечнике, повторяя то же самое. Это внутреннее распределение умножителя на проводе и на первом сердечнике. Итак, в этой точке мы имеем 9000 вольт на выходе и делаем разрядник для искры и заземления. Здесь место, где искра уходит через заземление. И это ограничивает уровень вольтов, чтобы устройство стабилизировалось.
So you can go directly from Теперь идем this прямо отсюда к трансформатору. И изоляционный трансформатор, это очень важно сделать на данном этапе, поскольку имеем частоту, которую изоляционный трансформатор не может использовать. Вам нужно корректировать частоту. Чтобы корректировать частоту, вы помещаете резистор через два полюса вот здесь. Чтобы рассчитать, какие зарядные устройства, конденсаторы, резисторы и другие вещи лучше для этого использовать, следует обратиться к материалам сайта, адрес которого вы видите на экране. Capacitance and resistance and other types of things, which will tell you what approximate frequency you'll end up with. Now, in the case of American Radio Relay League, you're going to be off the end of the chart, and you're going to have to take a little piece of paper and make the grid and extend the chart over about an inch or so and about an inch or so down in order to get, say, 60 cycles or 120 or whatever it is you want. But you can do that real easy. Высоковольтный ограничитель So anyhow, we've got through our 12 volts, and none of the electrons from the 12-volt battery have left the high voltage module. Точно так же, как в трансформаторе здесь, где вы имеете две стороны, отделенные друг от друга. Электричество с этой стороны не проходит сквозь систему, но проходит сквозь индукцию. Это возбуждает сердечник на другой стороне. И электричество отсюда выходит через заземление. И ваш заряд располагается между заземлением и другим полюсом трансформатора. In between the earth grounding and the other pole of that transformer. And you're going to have to also put some sort of voltage control on this thing here, and that will be a varactor, V-A-R-A-C-T-E-R. And what that is, like on your computer where you have a voltage control thing that keeps the sparks from coming in, it looks like a little capacitor, but it's not. Просто понижает напряжение до определенного уровня, который необходим устройству для работы. Окей. То, что я показываю здесь, вы не обязаны знать. Это работает само по себе. И только одно исправление в частоте, любой сердечник в резисторе или конденсатор, любая комбинация из этого будет давать вам определенную частоту. Есть справочник с таблицами, который вы можете использовать для этого. Now, Radio Shack has a book on electronic tables and such, and you can use the charts in it. Okay. Is this the smaller simplified Незначительные различия? Нет, различия значительные. Но я сейчас не буду это детально обсуждать. Но это может навести кого-то на мысль, к которым вы сами пришли. Вам не надо здесь вообще задумываться над тем, что делаете.